Скажите, как? Явилась первой. Надо было опоздать. Где-нибудь в сторонке встать? Что поделать? Сдали нервы. Шла как будто на экзамен. С пятницы считала дни. Как же, встреча под часами. Под часами. Вот они. А его на месте нет. Как не кстати нервы сдали. Ну еще бы, на свидании не была я столько лет. Даже страшно почитать. Что ж я, рада или не рада, там увидим. Только надо было опоздать. Дура. Сделала прическу, влезла в новое пальто. Торопилась, как девчонка. Прибежала. Дальше что? Ромео моего пока что незаметно. Что ж, подождем его. Я очень современна. Порой берет тоска, ведь нужно быть, к примеру, кокетливой слегка и неприступной в меру. Все успеваешь ты. Казаться беззаботной и покупать цветы себе, идя с работы. Самой себе стирать, себе готовить ужин. Квартиру убирать с усердием не нужно. Подруге позвонить, замужней и счастливой. И очень мудрой слыть, быть очень терпеливой. Выслушивать слова и повторять, не споря. Конечно, ты права, мужья сплошное горе. И трубку положить спокойно и устало. И стиснув зубы жить во что бы то ни стало. И мается одной, забытой, как растение. И ждать очередной проклятый день рождения. Являться в институт и злиться без причины. Но вон они, идут по улице мужчины. Красавцы на подбор, с достоинством, спесивым. Самодовольный пол, считающийся сильным. Как равнодушно. И как же вы противны. Изнеженные львы, потасканные тигры, глядящие людьми, стареющие телом. Но где он? Черт возьми, в самом деле, где он? А может, просто плюнуть и уйти? И пусть его терзают угрызения. Ну-ну, шути, родимая, шути. Нашла ты славный повод для веселья. Останусь, чтобы волю испытать. Еще немного, подождем, помедлим. Ведь женщины давно привыкли ждать. Чего-чего, а это мы умеем. Ну приди же, любимый, приди. Одинокой мне быть запрети. За собой меня поведи, приходи, прошу, приходи. Задохнувшись к себе, прижми и на счастье, и на беду. Если хочешь, замуж возьми. А не хочешь, и так пойду. Слово-то какое, замуж, сладкий дым. Лишь бы он пришел, а там уж поглядим. Без него сейчас мне точно нет житья. Да зачем я так? Да что же я? Черт с тобой, не приходи! Вспоминать и то противно. Сгинь, исчезни, пропади! Я-то нюни распустила. Не желаю подбирать со стола чужие крохи. Если вновь захочешь брать, ври уже другой, дурехи. Ишь, нашелся эталон. Я в гробу таких видала. Тоже мне Алан Делон поселкового масштаба. Боль отдается в висках. Как без тебя? Как? Кто может чудо приказать свершись? От собственного крика холодея. Мне кажется, я жду почти с рождения. Я буду ждать до самого конца. Я буду ждать за смертью и за далью. Во мне стучат сестер моих сердца, сестер по жизни и по ожиданию. Рядом с бронзой царей, разжиревших на лжи и крови, рядом с бронзой героев, рискнувших с собой в одночасье, должен выситься памятник женщине, ждущей любви. Светлый памятник женщине, ждущей обычного счастья. Вновь приходит зима, в круговерте метели и стуж. Вновь для звезд и снежинок распахнуто небо ночное. Все равно я дождусь,
обязательно счастья дождусь. И хочу, чтобы вы в это верили вместе со мною. Но приди же, любимый, приди.